Все, с Новым годом! С Новым годом! 2024! Вот такой вот адлерский салют. Смотри, как у меня расходится. Тань, какая сторона больше всего стреляют? Передний. Фантастика. Очень красиво, да. Танька, не бойся. Хорошо. Очень красиво. Не надо. Да я не надо, не надо. Вот какой салют. Смотрите прямо здесь. Высоко. Надо было, Да ты что? Птица Ой, дивная. бедненькая, бедненькая. Ой, бедный, бедный, иди сюда. Не знаю, куда лететь, испугался. Птица, ой, Не птица. залетел бы наверх на крышу, не знаю, что он там висел. Да, ой, птицы боятся, конечно, это ни с того ни с сего, что случилось, они панику начинают. Ну ничего, папа не Да, я не могу. Я не боюсь. Паникуют немножко и перестанут. Полчаса паники. Весь город запускает, да, смотри-ка. Да. Ой, это еще птичка летает. Залетайте к нам в окошко, птички, посидите, мы тут вас покараулим. Ну, выпустим. Не переживай, стоять в безопасности, да. Держи, мамочка. Она не высовывает телефон из окна. Я его крепко держу руками, крепко. Ага. Не высовывает. Уже видео от этого не станет. Красота. Спасибо, на ту сторону, смотри, сыночек. Красиво здесь. Все происходит вообще безостановочно, да? Да, очень. Одни запустили, потом вторые выходят. Ой, там вообще вот эти вот. Фейерверки. Салюты. Оттуда прям крутые. Ой, как стреляют. Куда смотреть? А у нас самая